О, Русь моя, моя ты боль. Как горько видеть все, что происходит. Жестокий враг творит с тобой такую гнусность. Даже не находит из их тех слов, чтоб выразить, как должно боль мою. Во сне кошмарном я бы не смог вообразить себе, как изощренно, как коварно проводит план свой Люцифер. Что ж, предводитель темных сфер изрядно преуспел на подлой сцене. Сомнений нет, достойно он оценит подручных черных дел своих, гребущих под себя все без разбора, как будто вся страна для них. Такого беспредельного раззора не знали мы, а воронье, слетевшееся чуть ли не с полмира, во время жуткого чумного пира смакует торжество свое, рядит, кому бы нимб пришить, очередного выбрать, чтоб мессию, и навсегда теперь решить вопрос, как обустроить им Россию. Что делать нам, что предпринять, поведать, если волен Божий правый? Ведь никогда мне не понять, что за разгром родной моей державы никто не будет отвечать. Очнись, несчастный мой народ, доколь терпеть ты будешь эту мерзость? Ведь есть в тебе и мужество, и дерзость. Сбрось маску с них, и враг падет. Очнись, обманутый народ. О, Русь, страна моя, моя, не эта. Молюсь и верю я, что от ответа им не удастся ускользнуть, а ты достигнешь нового расцвета. Так пусть тебе звучит многое лето, благословляя в трудный путь.